Всем привет! Итак, я хотела бы вам сказать, когда будет следующее мое видео. Следующее мое видео планируется. ⁇ -мо ⁇ какое сегодня число? А, вчера был 25. Сегодня 26 число. Итак, значит, следующее мое видео планируется 29 числа. Может, чуть-чуть пораньше. И я вам хотела кое-что сказать. Это очень важное. Эй! Соня, убери свои ноги. Вот так. Простите. Я хотела сказать вам, что я буду снимать Москва лишь моя шесть сезонов и шесть серий в одном сезоне. Уже четвертая. Да, скоро будет второй сезон. И я выпущу новый фильм. Он будет планироваться в июне. 1 июня будет первая серия этого фильма. Я его, не знаю, как еще назову, но трейлер к нему я выпущу. И там будет как раз название. Трейлер будет очень большим. Да, очень-очень-очень. Да, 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 да. И, в общем, я думаю, вам очень все понравится. И прошу, если Свифти ТВ смотрела видео, где я написала для тебя Лол 2, это для Свифти TV. Она ты должна Свифти TV, написать внизу в комментарии ответы на вопрос, который я тебе задала, а не в своих рубриках всяких. Понятно? Думаю, понятно, сказала. Я взяла эту хрюшку, так как это очень любимая хрюшка, хоть она не очень красивая, но я ее люблю. Знаете почему? Потому что папа, когда он уезжал в поездку, После того, как он, после этой долгой поездки он приехал, он мне привез, привез эту хрюшку, олененка и жирафика. И типа Бог любит Троицу, я... это как бы три символа для меня. Так как их привез мой папочка. Муа! Поэтому сегодня для видео я взяла эту хрюшу милую. В этой хрюшке мне почти все нравится. Только не нравится ее прозрачность. То, что она красная. Но все лично это все, что я хотела для вас сказать. Всем пока, с вами была я, ЛПС Свит.